Друзья, всем привет! Серферы, бездельники, уважаемые навиопы, все, кто собрался в этот вечерний час, взял с собой баночки с водой, канистры с водой, некоторые уже берут как бы канистры с водой, потому что благая весть, она может зарядить так, что начинается карьерный рост и значит, потенция у многих, как оказывается, улучшается, в семье счастье начинается. Короче говоря, начинаем наш моноэфир, мой моноэфир, не наш, мой, а то я уже начинаю себе в каком-то лице говорить. И батя сегодня уставший, потому что я промчал с Волыни в скоростном режиме, чтобы успеть на эфир с послом, потом с вами, и вообще все успеть. И значит, начнем мы с чего? Начнем, у нас будет несколько сюжетных линий. Я, честно говоря, думаю, сегодня не самый большой эфир делать. Пройдемся там по парочке сюжетных линий, а завтра, там, послезавтра я вас побольше нагружу, потому что на Хвиле вышло очень много больших интервью. Мы переводы сделали с аналитиками западными, начиная там от Стивена Сестановича. Я, честно говоря, когда совсем маленький был, еще учился в университете, помню, читал там его статьи в всяких международных журналах. И даже себе не мог представить, насколько сейчас в наше время это все станет легко, можно в любой момент там достать какое хочешь интервью и тут же его прочитать. А тогда нужно было найти журналы, подписаться, либо в библиотеку, в университетскую там, или какую-то попасть. Вот, поэтому великое время живем. И на Хвиле вышла просто куча больших системных интервью. Например, экономист Тайлер Коэн, с Беном Ходжесом уже давно поставили, бывший глава ЦРУ Петреус, Энтони Бивер, историк, Сестанович про новую свою книжку рассказывает. Надеюсь, что часть из них окажется у нас в эфире рано или поздно. Сэм Грин тоже как бы хорошее интервью, неплохое. Еще раньше как бы Фридман был, потом постфашизм, онтологическое мошенничество Алекса Карпа, Барч, автор у нас такой как бы появился, будет постоянно публиковаться. И уже следующая статья готова. На самом деле несколько статей у меня в загашнике лежит, оригинальных от наших авторов. И порадую вас на этой неделе. Потом советую почитать Петра Миткевича. Интервью очень интересно. Я, значит, перевел его про то, как сегодня выглядит современная война, и он объясняет там по польской армии кучу затыков всяких, сравнивая с нашей армией. В общем, очень интересно, потому что он воевал, доброволец и все такое. Вот. И начнем мы с Абрамовича, и начнем мы с вот этого письма. Тут пишут, Пастухов написал, что письмо Зеленского Путину — это провокация, хамство, за которое нас ждет ответ. С какой целью он это сделал, Пастухов не написал. Я думаю, что это напрямую связано с визитом Абрамовича в Киев, который был в конце мая. И, собственно говоря, тут странным является то, что была слита информация по поводу того, что Абрамович является таким каналом-коммуникатором, который, несмотря на санкции, приезжает в Украину, когда это необходимо. И, в общем-то, на протяжении войны очень много сделал, коммуникационных входов, выходов, для того, чтобы решать там проблемы, которые есть у нас. И, в общем-то, то, что его с подачи российской стороны, самого Путина сначала слили, потом Зеленский отреагировал. И я так понимаю, что Зеленский понимал, что слив уже неизбежен, потому что Путин сделал заявление. Об этом мы сейчас увидим в интервью Зеленского Sky News. Фактически он об этом сказал. Все это привело к тому, что разрушился вот этот вот канал, о котором, в принципе, те, кто занимается политикой в Киеве, знали, что есть такие каналы.
Но зачем этот канал слили и убили сейчас, я думаю, очень интересно. Мы поговорим об этом в следующие минуты. Давай посмотрим сначала, что он там говорит в Sky News. Обращаюсь к таким людям, как Роман Абрамович и другие, с просьбой помочь вам в этом. Путь Абрамович приехал в Киев. Он сказал, что у меня есть сообщение непосредственно к вам, и я хочу получить от вас сообщение и забрать его, и отдать это Путину. Но он сказал, что это должно происходить молча, без каких-либо публичных заявлений. Я сказал, да, послушай, это твой выбор. Хорошо, для нас это не имеет значения, публично или не публично, но с русскими всегда так. Если они говорят, что что-то должно остаться между нами, это значит, что завтра об этом узнают не только мы, но это не секрет. Он приехал и хотел передать им сообщение о том, что они готовы, что они хотят понять, на что мы готовы. Я сказал, что вопрос не в нас. Вы воюете против нас на нашей территории. И я сказал ему по поводу Донбасса. Это было ключевое сообщение. И я сказал, нет, мы не уйдем и не покинем нашу территорию. Нет, мы не дадим вам победу таким образом. И вы ее не получите. И мы говорили о любых компромиссах. Я сказал, все компромиссы только после прекращения огня. Прекращение огня – это самый большой компромисс с нашей стороны по отношению к вашей. Ну вот вы послушали, как услышали, что сказал Зеленский, что приехал в Киев Абрамович и сказал, что принес послание непосредственно вам. Я хочу взять сообщение от вас и передать их Путину. Он сказал, что это нужно делать тихо, без какой-либо огласки. И огласка тут же произошла. И огласка, там пишут, что Путин не назвал фамилии, но потом появился слив Financial Times относительно того, что Абрамович приезжал. И намек, который сделал Путин, но он, в принципе, не оставлял никаких сомнений, что это Абрамович и, собственно говоря, что это все дело польется. И тут ключевой вопрос, зачем это Путин сделал, Зеленский это подхватил, и ответ очевиден, контекст, в котором находятся обе страны, когда, ну, собственно, ни Путин, ни Зеленский в текущий момент не имеют аргументов останавливаться, потому что Путин просто находится в своей виртуальной реальности, и я это разбирал в одном из последних моноэфиров. А Зеленский на фоне тех успехов, которые сейчас есть, и которые отмечают все наблюдатели западные там, и наши, в принципе, конечно же, не имеет мотивации там уходить с Донбасса, то, о чем просит Путин и просит через личные каналы. Поэтому вместо нескольких каналов останется один, скорее всего, через который как бы ведут коммуникацию силовики. И силовики правят баллами там и здесь, и, соответственно, определяют, в каком направлении пока что все движется. Какая реакция была на появление этой информации по поводу Абрамовича в разных СМИ, прежде всего западных и российских? Я взял такой срез, посмотрел. Значит, Financial Times первая опубликовала эту историю и сообщила, что один из источников, близких к Абрамовичу, охарактеризовал подход Зеленского весьма скептически. По словам олигарха, сама по себе формулировка о том, что источник, близкий к Абрамовичу, то есть это сам Абрамович, это, или что он ходит еще с какой-то свитой там на эти переговоры, но это понятно. И с учетом того, что Зеленский сказал, что нет, точнее говоря, что сам Абрамович говорил, что не нужно это лить, и нужно делать все по-тихому, и тут же как бы это выливается в Financial Times, то это такой себе странный был бы ход со стороны Абрамовича. Потому я думаю, что лил не Абрамович, а лили как бы от силовиков российских и, скажем так, тех групп влияния, которые выстраивают как бы силовой вариант, продолжение силового варианта для того, чтобы спалить вот эти все мирные переговоры, которые велись через Абрамовича. Мы еще помним с начала войны, когда он, используя связи там с Арахамией, пытался как бы, ну не пытался, а использовался в качестве такой переговорной фигуры, которая
которая обеспечивала решение разных проблем. Я думаю, что там значительная часть обменов, ну или какая-то, скажем так, существенная часть обменов, там всяких проблем, которые у нас потом подавались, как победа нашей дипломатии, она осуществлялась через этот источник в том числе. Так вот, Абрамович, по данным ФТ, называет инициативу Зеленского соревнованием капитанов и констатирует, что совершенно не то, на что Путин клюнет. Это не работает и на Трампа, но Зеленский полностью зациклен на этом. Ну, он имеет в виду, что все можно решить через магию своей личной харизмы на встрече руководителей. Собственно говоря, мы помним, что у Владимира Александровича изначально была такая установка еще до того, как он стал президентом. Reuters зафиксировала контекст встречи. Зеленский сделал свое первое публичное признание о миссии Абрамовича во время переговоров в Лондоне на встрече со Стармером, с Мерсами и Макроном. Но я думаю, что Зеленский не мог этого не сделать с учетом того, что уже полилось и необходимо было вводить какие-то свои интерпретации. Значит, Observer, это воскресное издание Guardian, по данным мониторинга российской прессы, поместил репортаж об Украине на первую полосу с заголовком «Забытая война». И значит, одновременно на фоне, и значит, эта формулировка, которую российские наблюдатели сочли примечательной, поскольку война по-прежнему остается в центре западной политики и медиапространства. Кстати, Гардиан, по-моему, Лебедеву принадлежит. Я вот сейчас так, по-моему, Лебедеву, да, российскому олигарху. Значит, принадлежит. Одновременно, значит, европейцы, как они отреагировали, я имею в виду правительство, позиция британского правительства, сохраняют санкции, которые в 2022 году были введены, однако никто осуждать не стал. Более того, вот сейчас мы на эту фотку посмотрим и видим, что вообще там нет ни тени осуждения. А ну покажи ее. Не, там где Зеленский. Зеленский с королем стоит. Вот, смотрите. Это фото называется «Найдите тень осуждения». Ну, в принципе, все как бы выглядят неплохо. Король смотрит с оптимизмом в будущее. Зеленский тоже там находит повод для оптимизма. Хорошая такая, как бы, хороший экстерьер, интерьер, все как надо. Так что тени осуждения нет. Так, потом Ступ Александр, президент Финляндии, отреагировал тоже, сказал, что призвал Европу взять инициативу, возглавить мирные переговоры с Россией и заявил, что необходим трехэтапный подход в дипломатии с Москвой. Потом Стармер, Кир Стармер, премьер-министр Великобритании, который встречался с Лондоном, опять жесткая позиция выступил, сказал, что Путину доверять нельзя. Значит, про Путина я говорил, что это на экономическом форуме в Питере сказал. И тут нужно сказать, что сам Путин отреагировал на открытое письмо Зеленского и назвал его как хамское, особенно на фоне ударов, там, которые были со стороны России. Они этот Старобельск потянут, да вытянуть не могут. И Путин так трактовал, значит, инициативу Украины, что единственный смысл в том, чтобы украинцы остановили продвижение наших вооруженных сил. Правда, опять-таки все фиксируют, что это продвижение минимальное за последние годы. И в определенных местах даже отрицательно. И в вину тому резкое количество, увеличившееся количество дронов, которые сейчас выставляет Украина. Значит, новость свеженькая. Новость свежая по поводу лишения Зеленского ордена Белого Орла. Заседание капитула ордена прошло 8 августа в 10 часов. Президентской резиденции в Юрате. По итогам Каролю Наврудскому было передано заключение, содержание которого не раскрывается. Как сообщил пресс-секретарь президента Рафал Лескевич, Наврудский ознакомился с мнением капитула, заявив, что примет решение в соответствующее время. Ну, это я об этом позже поговорю. Это вторая тема, которую я хотел сегодня подать. Так,
возвращаемся, значит, к нашим баранам. Дмитрий Песков говорит, сказал, что если Зеленский хочет встретиться с Путиным, может приехать в Москву. Ушаков также подтвердил факт встречи. Ну и Лавров тоже сегодня заявил о том, что, давай эту цитату, что касается вероятности возобновления переговоров с Украиной, президент Путин детально на эту тему высказался с учетом опубликованного письма Зеленского, которое было адресовано президенту Путину и почему-то было разослано всему миру. Да, пожалуй, вежливые так не делают люди, и президент оценил это письмо скорее как признак того, что переговоры Украине не нужны. Мы к переговорам готовы, мы к переговорам честным, без мошенничества. Опять обиды. Обиды все время сквозят у них. Венедиктов, известный всем, иноагент, бывший главред «Эхо Москвы», сказал, что Россия недовольна действиями Абрамовича тем, что он ходит к Путину и ведет переговоры. МИД, Минобороны, спецслужбы не улыбаются радостно, когда Абрамович заходит в кабинет со своими предложениями. А, собственно говоря, это подтверждает ту версию, которую я говорил выше. Поэтому Путин, скорее всего, не давал ему мандата, но я думаю, что он поездку одобрил. Абрамович привез лишь предложение о встрече. Стоило ли ради этого ехать в Киев? Нет. Он вез что-то такое, что Путин отверг. Марат Баширов, еще один политолог, сказал, что это письмо Зеленского хамства на самом деле написали в Лондоне, где, кстати, застряли деньги Абрамовича от продажи. Пора бы прекратить эту курьерную дипломатию. Я даже не могу назвать ее чем лучше. Получается, народ воюет, а курьеры пируют с клоунами. Это на Зеленского намекает. Альфред Кох, всем вам хорошо небезызвестный, обратил внимание вот на такие детали. Выясняется, что российский гражданин, находящийся к тому же под всеми мыслями о санкциях, может спокойно поехать в Киев и как оказаться в офисе Зеленского без приглашения. Зеленский явно не хочет, чтобы у украинцев сложилось впечатление, что именно он по собственной инициативе решил воспользоваться услугами Абрамовича. Ну, я думаю, что здесь все стороны привирают или делают вот такие вот большие глаза. Помните, как в том фильме «Большие глаза». И хотят показать, что вот они такие об этом всем только узнали. Ну, это вообще никакой не секрет особый. И все знали, что Арахамия с Абрамовичем на связи, и соответственно, Абрамович и с Зеленским на связи. Поэтому просто оно начало вот так вот уже протекать в большую прессу. А так, стороны же как-то договаривались, они же не на плоту там где-то на реке Неман, как Наполеон с Александром Первым встречался. Они же не таким образом договаривались об обменах пленных там, или там возврате детей, там еще чего-то. Ну, тут даже фантазию не нужно включать. Так, Семен Уралов написал. Если в России есть бизнесмен, способный договариваться с Киевом, то его нужно назначить реальным главой МИД и прекратить весь этот цирк с защитой прав русскоязычных и борьбой за православную церковь. Ну, в принципе, наверное, можно и так думать. Но я думаю, что во все времена неформальные каналы коммуникации были не менее важны, чем формальные, потому что они всегда оставляют пространство для маневра. Поэтому и ГЕС, помним, в 1941 году неформально полетел в Британию в мае 1941 года. Я потом до конца жизни сидел в тюрьме, потому что неформальная миссия провалилась. Так. Ну, Царев тут ничего не сказал, коллаборант наш украинский. Сказал, что Абрамович вышел на Зеленского через главу фракции «Слуга народа» Давида Арахамия. Они были знакомы еще до его избрания, а затем работали вместе над Стамбульскими соглашениями. Ну, это, в принципе, ни для кого не является секретом. Почему же провалилось? Провалилось, как я уже сказал выше, нет никаких мотиваций ни у Украины, ни у России до конца лета выскакивать из этой петли смертельной, в которой как бы обе страны вращаются, потому что Украина воспряла, поскольку начала наносить все более болезненные удары, а Путин просто верит сводкам, что у него все хорошо, и несмотря на наличие явных проблем, даже в том же самом Питере, который бомбили в день открытия экономического форума дронами. И тем не менее он уверен, что все под контролем, ресурсы переиграют, и все идет как надо.
И на этом фоне Украина наносит удары. Сегодня, правда, писали, что это российская авиабомба упала и метко попала в склад боеприпасов. Российские же, ну, пока мы не знаем, непонятно, что они там бомбят, конечно, если это правда, непонятно, что они там начали бомбить друг друга с такой яростью. Ну, по крайней мере, на это приятно посмотреть. Вот давай посмотрим. Постепенно привыкают они, конечно, задают много вопросов по поводу бензина и прочих неудобств, которые возникли. Но шутки шутками, но есть более важные удары, потому что стало сегодня известно, что по Новороссийску опять ударили. Давай эту цитату. Украинские дроны разнесли две огромные российские нефтебазы в Новороссийске и Волгоградской области, устроив такой мощный пожар, что эти объекты отвечают за экспорт нефти, поэтому удар стал серьезной плюхой для логистики агрессора. Я так понимаю, что в этот раз в Новороссийске нанесли, значит, по этому огромному нефтехранилищу, которое там сверху на горах находится, и там были огромные резервуары, по которым потом нефть перекачивалась, значит, на нефтяной терминал. Если это так, то это действительно очень такой мощный удар. Значит, эту активность не могут не заметить на Западе, и поэтому пошли типичные такие цитаты, вот несколько взял, потому что они практически сейчас на всех там телеканалах и в топовых изданиях вот где-то такого рода. Давай, Петреуса. Ну, Патриот говорит, будущее войны в Украине а не в том, что происходит между Ираном, США и Израилем на Ближнем Востоке. Все дроны Ближнего Востока вместе взятые не дотянут до половины дневного расхода в Украине. Украинская сторона применяет более 10 тысяч дронов в день, и это число растет. Ну, у нас, конечно же, сейчас в этом плане серьезно радуется, потому что все видят, как вносится эта логистика по трассе Ростов-Джанкой и в окраинах, на окраинах Донецка, на объездной Донецка, масса видео на этот счет. Но на самом деле нужно понимать, что рубиконовцы и прочие элитные спецподразделения россиян отвечают нам тоже очень серьезно, и нам прилетает точно так же, и на передке ребятам совсем нелегко. Я, кстати, завтра сбор запущу очередной для наших подшефных, не собирали давно, не просили помочь. И соответственно, многие просто не понимают, в какую сейчас муку и в какую опасность превратилась даже для дронщиков работа на передовой, не говоря про пехотинцев, которые сидят в окопах, там в этих точках, где находятся на линии соприкосновения. И, ну, значит, россияне, конечно, несут огромные потери, потому что они наступают, но вся логистика, вся переброска дополнительных людей, это все с нашей стороны тоже имеет большую, огромную цену. Она, конечно, меньше, как президент в одном из последних заявлений говорил, что в 5-6 раз наши потери меньше, но тем не менее мы по населению в 5 раз меньше, поэтому нужно всегда помнить о той, какой ценой это все дается. И, ну, собственно говоря, вот эти успехи, тем не менее, Украины, которые начали подхватывать в западном дискурсе, и начало усиливаться давление и на администрацию Трампа, и, значит, в европейских странах постоянно подчеркиваются эти успехи. Конечно же, создают нам более благоприятную, так сказать, благоприятную среду для того, чтобы Украина там обозначала свои позиции и обозначала свои инициативы. Я думаю, что Зеленский как раз вот и этим заявлением, и в принципе вот этими интервью, которые он дал последние пару дней,
на Западе показывает, что мы там сохраняемся конструктивными, но нам не нужно выкручивать руки, потому что мы теперь на поле боя чувствуем себя более уверенно. И поэтому не менее важно, что в окружении Трампа начали подхватывать эти нарративы, потому что начали приезжать сюда. Духовник Трампа тут каждую неделю блещет все новыми и новыми заявлениями. Покажи это. Мы уже подвели Украину. В 1994 году они согласились отказаться от своего ядерного оружия, а мы их подвели. Британия, США, когда Обама позволил аннексировать Крым без единого выстрела, без какого-либо возмездия или протеста со стороны Америки, Украина дала свое самое мощное оружие, а мы их подвели. Поэтому посыл простой. Мы должны держать свое слово. Ну, тут можно только порадоваться, что эта фигура там начала за нас топить, но в любом случае ситуация будет фиксироваться на поле боя, потому что мы сейчас, вот как Иран и Ирак в 1986-87 году, когда пошла ракетная фаза войны, и они начали фигачить по городам, потому что на фронте невозможно было что-либо подвинуть, поскольку сложился соответствующий баланс. И так продолжалось там 2,5 или 3 года, до 1988 года, пока стороны не убедились в том, что принципиально это ничего не меняет. Вопрос тут спрашивают, что вы думаете, что некоторые страны ЕС хотят запретить получать временную защиту украинским мужчинам? Я ничего об этом не думаю, потому что это пока что это болтовня. И пока никаких конкретных решений принято не было. Я думаю, что будет речь, если они это примут, то они скорее примут это относительно тех мужчин, которые прибывают, а те, которые там находятся, уже 5-й год пошел, они скоро ВНЖ получают, или уже получили, или получат, потому что те, кто работают, и те, кто находится в статусе уже ВНЖ, ну, точно там никуда отправляться не будут. Это первое. Второе. Я думаю, что они будут считать, и будут считать прежде всего, какую добавочную стоимость дают трудовые мигранты. И соответственно, если они будут видеть, что человек работает, то никуда его гнать не будут. Если будут видеть, что сидит на социале, и там условно этот человек там за 50 лет, то он для них является социальным балластом, и они его могут погнать. Соответственно, просто изменятся миграционные потоки, и часть там украинских мужчин, которые находятся в Европе, просто переберутся в другие локации, я не знаю, там в Турцию, в Латинскую Америку, там в Мексику поедут или куда-то еще. Вместе с семьями, потому что многие с семьями. И, ну, в общем, я не вижу в этом какую-то сейчас, как это правильно сказать, ну, какой-то алярм, как бы, который на что-то радикально повлияет. Потому что там сотни тысяч украинских мужчин сюда возвращать вот так вот одномоментно сразу не будут. Будут какого-то сома вот этого вот 57-летнего, который в Польше был пойман на убийстве достопримечательности этого сома древнего, которого в своем багажнике увез, его взяли и депортировали. Ну, таких вот идиотов, конечно же, будут выбрасывать под громкие аплодисменты всех. Вот. А относительно остальных будет работать калькулятор, как это всегда полагается в Европе. Так. Теперь идем дальше. Там еще был вопрос. Сейчас, секундочку, его найду. Вот я нашел. Почему нет массированных ударов, чтобы вынести много НПЗ сразу? Все удары более-менее точные. Не хватает 90 миллиардов, чтобы 1000-другую дрону сделать. Смотрите, ну, мне вот это всегда удивляло. Святая простота, которая полагает, что запустил 1000 дронов там, или 10 тысяч дронов, и они все долетели. Ну, начнем с того, что из тех дронов, которые вы долетели единицы там, или пару десятков, там, да, тогда как вылетает там несколько сотен, как правило. И это все имеет денежную цену. То есть, если вы наносите
там залп сотнями дронов, это миллионы долларов у вас улетают. Соответственно, 10 дронов полетело, вот тебе $500 000. 100 дронов полетело, $5 миллионов долларов, 200 дронов полетело, уже тебе $10 миллионов. Ну, то есть, как бы, это же имеет свою цену, и эти затраты, как бы, ложатся и на плечи налогоплательщиков Украины, и на плечи европейских налогоплательщиков. Поэтому я думаю, что удары просчитываются исходя из предполагаемой эффективности, тем более, что они достаточно эффективны. Если посмотреть там на соотношение стоимость удара и стоимость потерь, которые там имеет враг. Вот и все. Но по мере того, как наращивается производство дронов, оно наращивается, в том числе и по middle strike, вы видите результат, когда Крым сидит сейчас без бензина. И по Крыму, знаете, вот такая позиция, что там крымчане начинают говорить, что а что же это такое, типа, как это вообще можно делать, зачем это делать? Мы ж не хотели там для вас проблем. Вот зачем нам проблемы делать, потому что мы же нормальные, тихие, спокойные люди. Так в том-то и дело, что и украинцы же не хотели проблем. Кто здесь в Киеве хотел проблем, когда здесь взяли и поперли, и твоя жизнь изменилась раз и навсегда. Это кто квартиру потерял, кто родственников, кто на войне оказался, кто где-то там еще за границей и так далее. Мы же не выбирали эту судьбу. Это же сумасшедшие эти в руководстве России определили, что ну вот за такую фантазию необходимо пострадать всем. И теперь, ну, собственно, вот и Крым начинает страдать, к Крыму возвращаются те непродуманные решения, которые напоминают наших Ветровичей там, и прочих ребят, которые ничтоже сумятися, уверены, что да, для того, чтобы там что-то сделать, не надо печалиться о последствиях, потому что право имею, ну кто я, тварь дрожащая или право имею? Ну, конечно, право имею. И все. А потом вот эти все огрызки там, да, и прочие ребята, которые в своей святой простоте там эти нарративы транслируют, вдруг приходят в ситуацию, что, оказывается, начинается динамичное бадание, оказывается, что враг под тебя простраивается, оказывается, что простраивается он таким образом, чтобы тебе серьезно ответить, и начинает все лететь, гореть, и те факторы, которые там можно было предугадать, вдруг начинают работать против тебя, потому что ты не напрягался, чтобы их предугадать. Ну вот так вот происходит в мире простых решений. Вообще вся эта война, она же по поводу деградации там, элит на постсоветском пространстве, потому что ну, эта деградация, вот, которая накапливалась десятилетиями, в результате вылилась в череду системных ошибок. Хотя, опять-таки, если мы посмотрим вообще вокруг нас, то мы видим, что деградация эта видна и в Европе, и в Соединенных Штатах. Например, вчера Трамп заявил Нетаньяху, что Израиль может остаться один против Ирана, если новые удары перерастут в широкомасштабную войну. Об этом он рассказал телеканалу N12. Я сказал Биби, что ему нужно быть осторожными. Это по поводу вчерашних атак, которые осуществил ракетами Иран после того, как Израиль не прекратил свои операции в Ливане, используя момент. Ну и, собственно говоря, Трамп, конечно же, не мог и не хочет оставаться на крючке у Нетаньяху, потому что у него там выборы совсем скоро, а у него все горит, и они там договариваются с этими иранцами, там за каждую запятую торгуются, а тут раз и понеслась. И поэтому Трамп оказался между молотом и наковальней, между своим электоратом в Штатах и своими союзниками, самыми разнообразными, у которых есть противоречия, начиная с Израиля, заканчивая там Саудовской Аравией и другими странами залива, которые ну, просто давят на то, чтобы как можно быстрее война была остановлена. И, соответственно,
вот такие вот маневры, они показывают, насколько непродуманная может быть политика даже, ну, у грандов, как бы там мировой системы, которые десятилетиями определяли, кто и куда бежит. Так, теперь. Теперь дальше идем. О, пошла ботва. Ну, какие ж вы молодцы. Вчера на Тиграна Авейкана так лезли. Кстати, поздравляю Армению с победой Пашиняна. Я думаю, что Пашинян, кстати, является неплохим примером того, как, будучи ресурсно маленькой страной, можно пытаться выпутаться из самых таких сложных, казалось бы, без какой-либо перспективы позиции, как это было с Карабахом, и поражение превратить из стратегического тупика в стратегическую возможность. И, собственно, я не думаю, что Армении будет легко, я думаю, что ей будет очень сложно, и россияне будут там всячески гадить, но, тем не менее, этот маневр может все-таки стране дать шанс преобразиться и выбраться из перманентных проблем со своими соседями, без которых она не сможет нормально развиваться, а не влачить жалкое существование. Вот. И поэтому Пашинян в этом плане нам очень интересен, потому что Пашинян показывает, что нужно думать о соседях. Нужно думать не в том смысле, что нужно думать о соседях больше, чем о своей стране. Нет, нужно думать о том, как твои действия могут сказаться на тебе самом, если ты не будешь думать. И, собственно, это то, что у нас сейчас происходит в отношениях с Польшей, потому что, как я уже говорил выше, была встреча. Значит, я выше не говорил, что была встреча. Я говорил о том, что капитул, значит, этот заседал по поводу ордена. А ранее была встреча между Будановым, который возглавляет офис президента, и главой Бюро международной политики канцелярии президента Польши Марцином Пшидачем по поводу того, как же все разрулить. Буданов предложил, как пишут польские издания, Буданов предложил изменить название подразделения ССО, который, как мы знаем, вызвал огромный скандал в Польше. И, как пишут, хотят изменить так, чтобы вспоминать лишь только тех членов УПА, которые воевали против Советского Союза. Об этом сообщила виртуальная Польша с ссылкой на собственные источники. Значит, журналисты сообщают, что Буданова в Польше приняли холодно, а министр обороны Владислав Косиняк-Камыш даже не скрывал своего недовольство по поводу этого решения. Тут нужно сказать, что Косиняк-Камыш играет свою там игру и играет с радикальной частью, пытается заигрывать с радикальной частью конфедерации. И с трампистами он заигрывает, и ряд людей из окружения Навродского, президента Польши, тоже там ведут эту игру. Поэтому для них это обострение как манна небесная. И это нужно тоже очень хорошо понимать. Поэтому я думаю, что Буданов, конечно же, когда туда ехал, должен был принимать во внимание все противоречия, которые есть в польской политике и между польскими политиками. И нужно было ехать с конструктивными предложениями в духе, о которых я говорил. Что давай мы можем улицу переназвать или несколько улиц переназвать в Киеве, в Луцке в честь Леха Качинского, для того, чтобы такой дать Леха Качинского, значит, чтобы Ярославу сделать приятно. И
И, собственно говоря, это полякам будет трудно игнорировать, потому что они, ну, любят такие значимые вещи. Взять там в честь Ежи Гейдреца, Чеслава Милоша там, и других выдающихся умов польских тоже публично это все прокачать, чтобы показать приоритеты, которые есть у нас. И показать, что мы, ну, в принципе, готовы на игру, которая, в принципе, выходит за рамки вот этого уповского дискурса. Но тут же появляется Ветрович, вот под этой новостью появляется Ветрович и пишет. А герої УПА – це ті, хто не воювали проти СССР, а саме проти поляків, це абсурд. Ну, я, честно говоря, вот слушал, что он говорил, тогда, когда мы были на эфире, и вообще это позиция, которую вот они заняли, что типа робимо, що хочемо, и не волнует. У меня просто волосы дыбом становятся. Ну, как можно быть настолько недалеким для того, чтобы не сложить дважды два? Потому что вот накануне вот этого капитула делает Туск, премьер Польши, делает заявление. Значит, сейчас я найду его. Так. Туск сказал, он сделал несколько заявлений, начал жесткой критики, и понятно, потому что его фактически подставили наши. И охарактеризовал тогда ситуацию, и потом позже он охарактеризовал ситуацию, совершенно ненужный конфликт исторических интерпретаций, и подчеркнул, что именно украинская сторона создала эту проблему. Туск у себя в Твиттере написал, что поскольку дипломатия не дала никаких результатов, я публично обращаюсь к президенту Навроцкому и Зеленскому с просьбой о прямом и искреннем разговоре, прежде чем эмоции разрушат нашу солидарность, которая зародилась перед лицом российской угрозы. И при этом подчеркнул, что продолжение сотрудничества в интересах обоих народов. Ну, абсолютно взвешенная, спокойная позиция. И там еще Туск сказал, что поскольку украинская сторона создала проблему, то пусть она думает, как из нее выпутываться. Потому что, ну, это действительно, во-первых, так. А во-вторых, Туск не может игнорировать это то, что я на этом эфире с Огрызко и Ветровичем пытался донести, что Туск не может игнорировать мейнстрим, потому что если он будет его игнорировать, то он будет подвергать ударам свою коалицию, которая тоже находится в достаточно хрупком состоянии. И оппоненты в ПИСе, в конфедерациях спят и видят, как коалиция разваливает, и они либо создают на обломках этой коалиции свою, либо же идут на досрочные перевыборы и пытаются поменять ситуацию. Ну, нужно сказать, что было еще несколько заявлений, было несколько заявлений со стороны руководства Польши. Ну, например, Анджей Дуда, который вручал орден, заявил, что сегодня этой награды Зеленскому бы не дал. Экс-посол Польши в Киеве Бартош Цехоцкий пошел еще дальше, вернул Зеленскому польский орден за заслуги, полученный от него в 2022 году. Ну, это все писовцы, как бы там, да, но ситуация в том, что Анджей Дуда сейчас там пытается играть таким образом, чтобы усилить взаимодействие между Украиной и Польшей, и там работает по линии коммуникации, назовем это так, между Украиной и Польшей, там в бизнес-среде и среди политиков. И поэтому то, что он вынужден был сделать это заявление по поводу ордена, показывает, под каким давлением находятся вообще все польские политики. Маршал Сейма призвал не обострять ситуацию, однако заявил, что орден был вручен в другое время при других условиях, и которые изменились, и что решение за Навроцким. Ну, экс-премьер Лешек Миллер традиционно, значит, критичен относительно Украины, он там постоянно генерит, этот зубр польской политики, генерит всякое говно в пользу, против Украины. Назвал решение Зеленского плевком в лицо поляков. А первый президент Польши Лех Валенса тоже заявил, что, воздавая честь бандитам из УПА, Киев оскорбил всех убитых
граждан. Вице-спикер Сейма, лидер конфедерации Кшиштоф Босяк выдвинул наиболее жесткие требования. Он призвал блокировать вступление Украины в ЕС, требуя от Киева отказа от культа преступников и полного доступа к эксгумациям жертв Волынской трагедии, а также предложил прекратить финансирование Starlink для ВСУ, отказаться от схем совместного европейского заимствования средств в пользу Украины. Ну, то есть они качают, и, как я говорил, они будут пытаться все на этом пожировать, потому что это дешево и сердито, ничего особо не стоит, не нужно там как бы потоки делить, там, потому что у поляков как бы там тоже есть и своя коррупция, и многое там сейчас всплывать будет и всплывает. Те, кто следит за польской политикой, знают. И поэтому все как у нас в этом плане на протяжении там, последних 20 лет с лишним. Когда проще достать историков с их завзятостью на своем предмете, чем реально там что-то серьезно поменять и еще потратить при этом, вложить в это кучу ресурсов, которые, когда тратишь, необходимо объяснить обществу, зачем ты это делаешь. Вот, так, а теперь, пишет Александр Ласка, переведите Зеленского с украинского на русский, это верх тупости. Нет, переводить как бы Зеленского с английского на русский, это верх здравомыслия, потому что ты разносишь позицию нашего президента более широкой аудитории, чем если это было бы, если бы она была переведена, то исключительно на украинский. И нет проблем с переводом на украинский, вы можете найти кучу ресурсов. Но поскольку моя аудитория очень широкая и только из Европы и Штатов где-то 30%, то, естественно, я делаю так, чтобы с английского, а то заявление было на английском, сделала на Sky News, значит, уважаемый зритель Александр Ласка, могли бы подумать головой, что такое Sky News, где находится и почему там написано иностранными буквами, подписано все. Ну, поскольку, как говорится, любовь здесь больше не живет, то, похоже, вы до этого не догадались. Теперь. Что вы думаете по поводу памятника Булгакова? Я сделал глубокое исследование чатом GPT. Специально, наверное, сегодня еще одно сделаю для того, чтобы расширить там ряд категорий. И мне в голову еще пара мыслей прошло. Но я проанализировал, значит, какой след оставил Булгаков на фоне там русских писателей, вот этой золотой, серебряной литературы, украинских писателей, польских писателей, какой оставил след в, ну, так сказать, мировой культуре, то есть как упоминается, кто упоминает, в каком количестве. И вот это вот исследование я завтра, думаю, покажу, потому что там тема шире, чем Булгаков на самом деле. Точно так же, как эта тема с гибелью 4 людей из-за того, что идиот на Мерседесе гонял по Киеву на караваях дачах, погибла его, значит, пассажирка, которая ехала, и еще 3 человека погибли. Причем сказали, что он таксовал на Мерсе, как бы там какая-то странная версия, что он таксовал и решил ей показать, что как он может быстро ездить. Ну, короче говоря, бред. Не бред то, что наш социум легко разводится, вот просто как в том мультике детском на дудочке мальчик играл, там, и крыски там бежали за ним. Или морковку вешаешь, и там и ослик следом бежит. Вот у нас здесь повторяется все вновь и вновь, причем с последствиями, которые очевидны заранее, но как для Ветровича абсолютно не очевидны. Так я о чем говорю? Уже смотрю, что Свириденко заявил о том, что будут повышать штрафы за там, превышение скорости там, или нарушение правил ПДД, то, что они говорят. И будут нещадно караты, как всегда, там баллы какие-то вводить и все остальное. Я у себя в телеге писал пару постов на этот счет, что
Ну, от і Богу, дурні бідні, бо бідні, бідні, бо дурні, тому що ну, после этого ж ничего не изменится, потому что система ж социальных отношений не меняется. Вы вспомните Зайцеву, которая сбила в Харькове на Сумской людей. Помните? Многие уже даже не вспомнят, как она выглядит. Это девушка молодая. Так вот, у меня там в комментариях люди писали, что она по Харькову гуляет, хотя вроде типа должна сидеть, но по Харькову гуляет, ее с собачкой видели, как пешеходный переход переходила, и женщина там одна ехала на такси, говорит, таксист ей указывает, мол, смотри, это же Зайцева та, которая сидеть должна. И я это все к чему говорю, что от того, что увеличат штрафы и ведут там вот эту всю красоту, выиграет только государство и менты, которые будут косить бабки как бы через те инструменты, через которые они всегда косят. А простой Вася ничего не выиграет, потому что, ну, во-первых, если у него будут деньги, он их будет отдавать, вот, на взятки, потому что, конечно же, вокруг этого выстроится система взяток. Я даже могу предсказать, какие. Система взяток за то, чтобы убирать штрафные баллы. Система взяток за то, чтобы, если тебя зафиксировал, значит, полицейский на этот свой ручной радар там или на что, чтобы ты на месте как бы там давал бабулесы. Вот. Система взяток на пересдачах. Ну, короче, система взяток на всем. На чем только там можно придумать. И будет система, она уже существует, будет система абонементов для тех людей, которые... Я из Одессы ехал когда-то, не из Одессы, с Луцка ехал, и меня обогнал Мерс тоже. И он шел, там камеры впереди были, все прекрасно знают, где эти камеры стоят. И значит, он камеры эти обогнал, пошел мимо них на сумасшедшей скорости, даже вообще не притормаживая. Вот. Почему? Потому что его номера либо в базе данных как неприкасаемые, вот, либо одно из двух. Ну, то есть ты или заплатил, или у тебя должность такая, которая позволяет тебе таким образом решить. Так вот, вся элита, ну не вся, но какая-то часть там, да, которая имеет такие возможности или такое желание, или бизнес там, у которого есть деньги, будут просто листать за то, чтобы ездить по режиму all-inclusive. И Василь, который там на старой развалюхе какой-то ездит и там нарушил, ну, тоже бывает. Он заплатит как бы сполна, потому что у него такой возможности нет. Вот. А если не заплатят там какой-то высокий штраф, то, конечно же, потом машину эту заберут или какую-то собственность заберут, с учетом того, что у нас там сейчас наворочено в законах. И поэтому нужно ли наказывать? Конечно, нужно наказывать, особенно за алкоголизм. Я бы вообще просто права сразу забирал там и все. За то, что вводит там человек в невменяемом состоянии, поскольку это сплошь и рядом встречается, и общество абсолютно, ну, в массе своей особо никак на это не реагирует, только когда произойдет какая-то основная трагедия. Но ключевое, я об этом все время говорю, что ключ к пониманию этого феномена в социальных отношениях, потому что пока люди за вот такие выходящие за рамки нормального здравого смысла поведения не будут давать пинков во всех смыслах, не будут презирать, не будут игнорировать, причем это касается и высшие, и низшие как бы слои социума, то это все будет, ну, как бы до одного места. Вот просто подумайте, почему в Польше или в любой европейской стране те же самые украинцы, которые как бы там оказываются, вдруг начинают соблюдать правила. Не потому что там эти правила существуют, а потому что там социум относится к этим правилам как к тому, что необходимо. Ты в Германии столкнешься с теми, ну, многие наши украинцы, которые там находятся, уже давно с этим столкнулись, что они стучат друг на друга, как там во времена Сталина бегали
бегали в НКВД, как сегодня к гадалкам. Вот. Тук-тук-тук по любому поводу. Посмотрел в окно, там не в том месте, уже тебе и за это может прилететь, что непонятно чем занимаешься. Детей оставил в песочнице, пошел там, я не знаю, воды купить или пива там, да. Тут же обратят внимание, что дети не под присмотром, за это очень жестко могут наказать. И таких норм полно. Так вот, нормы выполняются, потому что люди хотят, чтобы они выполнялись, разделяют эти нормы и, соответственно, спрашивают за тех, кто эти нормы нарушает. И ключ к пониманию не наличие велодорожек для того, чтобы стать европейским мистом, как у нас многие думают, что ты разрешуешь с велодорожками это все. Ну, разрисовали вы велодорожками, которые ведут из ниоткуда в никуда, там полкиева, и что? Здесь стало как в Роттердаме, там, или в Гааге, или в Брюсселе, там, да, появилось вот то, что там есть. Нет, конечно, не появилось, потому что это все инструмент для того, чтобы в данном случае на парковке зарабатывали частные компании. Проводили, когда Бахматов тогда начинал эту всю херню, я говорю, зачем ты, Макс, зачем ты это делаешь? Ну это же, как бы очевидно, что это бред. Конечно, говорили, європейське місто, буде європейське місто, де європейське місто, и где этот трэш, который происходит в городском трафике. Вот. Трэш есть, никакого европейского места нет. Потому что эти все обманки вот, под созданием чего-то там, європейської залізниці, європейського міста, європейської держави, чого-то там ще, це ніщо інше, як створення схем, які тобі легально дозволяють наповнювати кишеню тих чи інших груп впливу, які таким чином використовують фантазії людей, которые не способны отличить фантазию от реальности. Вот сейчас Ветрович, хотя уверен, что не поймет, будет на примере вот этого напряжения в отношениях между Украиной и Польшей убеждаться, как и какие инструменты у Польши есть для того, чтобы повлиять на Украину. Наш президент уже летает не через Жешув, а через Кишинев. Ну вот подумайте, почему кто-то этого выиграл, почему он это делает. Но это означает, что наши отношения охлаждаются. Кто выигрывает от того, что отношения охлаждаются? Ну точно не жители Мозамбика, Буркина-Фасо и, прости господи, Камбоджи. Вот, ну понимаете, как бы там, да. Выигрывают русские, выигрывают от этого прежде всего они. Потому что чем больше кольце фронтов мы будем и будем конфликтов, тем проще нас будет взять тепленькими. А тепленькие будут еще по ходу кричать вот это, как маленький ребенок в истерике бьется, который игрушку хочет и орет на весь супермаркет, привлекает внимание, потому что вот он хочет эту игрушку и все. Вот он хочет, чтобы была эмблемка с героями УПА на шевроне там какое-то подразделение. А то, что ценой, это может произойти ценой падения государства, ну, в долгосрочном плане там, или там в среднесрочном плане, вообще никого не волнует. И на это все смотришь, ну и просто поражаешься, как бы, как это, ну как до такого можно докатиться, просто на каких-то вот элементарных, логически объясняемых вещах. Люди, ну, добрый вечер. Ой. Так. Так, хотя Князев на сделку пошел, правда, откупился, походу задонатил 1,1 миллионов баксов в фонд Чмута. Ну, я еще не смотрел эту новость, хотя даже нахваля она у меня висит. Но я не смотрел. 5 лет и 113 миллионов в бюджет. Так. А почему вы Арестовича к себе на эфиры не зовете? Поругались? Вы, Егор 404, вы оправдываете свою цифру.
Вы просто как бы вот оправдываете свои цифры, ну полистайте вообще новости там и все остальное, но под санкциями он находится, это во-первых. Вот. Во-вторых, за этим последовали расхождения, которые вылились в то, что нет интереса. Я уже об этом 250 раз говорил. Вот и все. Но прежде всего Арестовича запретили в Украине. И уже этого достаточно. Так, вы говорили, что летом рассматриваете переезд из Украины. Как ваши планы? Мои планы всегда диверсифицированные, поверьте. И как бы я всегда прорабатываю все варианты для того, чтобы не быть застатыми, как наши многие, большинство соотечественников, вдруг. Поэтому мы тут, діти тут, всі тут. Теща заболела, правда. Вот, что я ездил. Но, короче говоря, все тут пока что. Егор 404. Вы, наверное, с той самой страны, Егор, я так догадываюсь. То есть, если вы позовете вам на канал, его заблокируют. Да, появятся такие возможности, то есть, как бы теоретически и практически его могут заблокировать. Соответственно, зачем мне это делать? Это, во-первых. Во-вторых, мы уже с Арестовичем столько наговорились, что я наперед знаю, что он будет говорить. Со всеми вытекающими последствиями. Полно людей, с которыми есть возможность поговорить. На днях у меня будет из Афганистана очень интересная женщина. В среду или в четверг, скорее всего, будет вам интересный диалог. Так. Так, теперь смотрю на шортах. На ваш взгляд, могут ли дискредитировать Путину, давая невменяемую информацию, чтобы показать, что царь не может реально оценивать ситуацию, чтобы через время объявить, что Путин нездоров? Смотрите, я думаю, что это все наши вот как бы бредни, как бы здесь фантазии там по поводу того, что кто-то ведет какие-то там игры, что какие-то группы влияния манипулируют Путиным, когда все лежит на поверхности. Они его боятся. Вот и все. Многие ли из вас на своей работе, те, кто наемные работники, перечат своему руководителю? И как часто перечат? Здесь же многие руководители исповедуют принцип «я начальник, ты дурак». И люди просто боятся даже свое мнение высказать. И все. Так, а там это все происходит в масштабе как бы N, когда там N30 или N100 или N-миллион. Там, да? Вот, поэтому это просто ситуация, связанная с особенностями власти в России, которая всегда была в том или ином роде в такой модели развивалась. Поэтому и происходили, как Катя Гудиш пишет, Россия может надломиться и проиграть эту войну при следующих условиях: мобилизация, разрушение экономики, нападение на страны Балтии, какой сценарий наиболее вероятный. Я думаю, что может надломиться и проиграть войну. Я думаю, что разрушение экономики, то есть фискальный кризис в условиях внешнего трения, который накладывается на недовольство масс. И вот когда эти три фактора вместе сходятся, то тогда начинается коллапсирование. Не думаю, что они сейчас полезут на страны Балтии в ближайшее время, потому что они тут двумя ногами увязли, они же не совсем дураки, они это признают. То есть они полезут, если полезут, в том случае, если будут понимать, что удар принесет огромные выгоды, как Гитлер это просчитывал, когда ему Вермахт пообещал, что они выйдут на Суэцкий канал, получат бакинские эти все месторождения нефти, и Вермахт навсегда удовлетворит свой голод в нефтепродуктах, потому что это была ключевая проблема для них на протяжении всей войны. Собственно, почему он полез на восток, одна из ключевых, самая ключевая причина. Так и здесь. У них должен быть какой-то
выгодоприобретение настолько явное, что это заставляет действовать в таком ключе. Вопрос. Понимая, что Трамп проиграет выборы в Конгресс и Сенат уже осенью, ты понимаешь, что ты ограничен во времени, когда тебе не прилетит обратка. То есть ты должен действовать прямо здесь и сейчас для того, чтобы что? Вот ты увязнешь там, и уже с ноября этого года у тебя в Штатах начинают обозначаться системные проблемы, которые и так существуют. Посмотрите, как меняется риторика администрации, и Хексет, и Рубио, какие заявления делают. Но я думаю, что они это все учитывают, поэтому точно не нападение на страны Балтии, а прежде всего вот разрушение экономики на фоне как бы этой проигрышной войны для них, стратегически проигрышной, в которой они увязли. Потому что мы видим, как вот сейчас выглядит недовольные россияне, до которых вдруг докатилась война. И оказалось, что не только бензина нет, но еще и летит там что-то, там постоянно гудит, падает рядом, все горит, палая, как у нас скажут. И конца и края этому нет. И да, они начинают, соответственно, как бы проявлять интерес и недовольство тем, что происходит. Бать, а ты говорил, что должен быть еще гость, который занимается сопровождением релокации бизнеса, капитала в Европу и так далее. Такой эфир еще есть в планах? Да, есть. Гость просто болеет, очень серьезно заболел, к сожалению. Там, у меня несколько там, гостей заболели. И как только он начнет приходить в себя, я надеюсь, что на этой неделе он придет в себя, мы с ним обязательно сделаем, потому что это вам будет всем полезно и интересно. Я же хочу вас просто выводить на людей, которые там могут быть вам полезными в решении тех проблем, с которыми вы сталкиваетесь. Арестович перестал вести эфиры с Шелестом, то, что вы ему советовали. Если бы Леша вот делал то, что я ему советовал, то я думаю, что он бы и под санкциями бы не был, и много чего бы вообще не было, к сожалению. Вот и все. Но поскольку у него там какое-то свое специфическое мнение, то в результате все получилось так, как вот получилось. Пилявскую позовите с ее манифестом ФБ, или вы не хотите эту тему поднимать. Лена, я был на форуме Пилявской в Космополиса в Одессе, поэтому, конечно же, я ее позову, и, конечно же, мы это все дело разовьем. Может быть, даже на этой неделе. Постараюсь. Просто я занят несколько был, но на этой неделе постараюсь. Так, Юра, вы стали в последнее время поддерживать Зеленского в своей риторике. Почему? Стоит ли его сейчас поддержать? Что-то поменялось? Он нацелен на завершение войны? Смотрите, я поддерживаю не Зеленского, я поддерживаю государство, наличие которого лучше, чем отсутствие своего государства. Вот моя позиция. И поэтому, если я вижу, что ситуация с Зеленским приводит к обрушению государства, то, соответственно, как бы я начинаю пытаться, и пытаюсь, и давно это делаю, как бы предотвратить развал нашего государства. Вот. При всем недовольстве, при всей антипатии или чего-то там еще, что у меня может быть там к какому-то чиновнику Зеленскому и так далее, и так далее. Я даже против Гетманцева, если в какой-то ситуации буду видеть, что условно там какой-то шаг приводит к коллапсу как бы системы в неуправляемом ключе, потому что я еще раз повторю, нам нужен коллапс в управляемом ключе, когда будет переход в виде конституанты, через выборы и так далее, для того, чтобы избежать всех тех граблей, которые у нас были. Так поэтому нужно думать, вы же видите, что наша политика, она крайне тупая. И если мне там Господь, высшие силы, что там еще, природа, матинка, дала разум для того, чтобы видеть последствия каких-то процессов, там, да, шагов там, и так далее, вот я это реализовываю там, как могу, не только публично, но и не публично. Там, да.
Вот и все. Я думаю, что человеку дан разум для того, чтобы он его использовал, а не для того, чтобы это просто как бы там на полочке где-то лежало, а потом опять все вдруг произошло, і як воно так сталося. Ну, от так сталося, як не гадалося, так треба гадати. Так. Кстати, отчет Влада Сидоренко давно не было. Он у себя, конечно, активный, но было бы интересно. Ну, позову, это ж не проблема. Он тоже занятый, как бы там. Мы иногда, там списываемся, что ты там делаешь, что-то делаешь. И делаем. Он, Сидоренко, стримит по 3 часа. Пишут. Так, изменения в риторике Юры подозрительно совпали с получением награды от СБУ или кого-то там. Да если бы от СБУ, ничего ж не дают паразиты. То меня наградили, я же вам зачитывал, то меня наградила общественная организация ветеранов. То есть я теперь сертифицированный патриот. Крындушкин может рассказать о релокации. Да, рассказывал. Это просто как бы другой уровень объяснения про релокацию на уровне агентства, которое занимается этим на протяжении десятилетий. То есть как бы бизнес на этом построен, люди там давно знают, интегрированы, знают законодательство, знают нормы, там элиты и все остальное. Вот почему это должно быть интересно. Так. Может, вы понимаете, что там за СВО на Тайване? Да, господи, что там за СВО на Тайване? Просто Китай пытается как бы стратегический тыл Тайваня застолбить за собой. Поэтому они туда суют там свой флот, свои корабли там и островки там или что там есть, как бы там забивают, как это в Южно-Китайском море там происходит. И с Филиппинами. Ничего абсолютно нового. То есть они создают, смотрите, те, кто из вас играли в ГО, просто вспомните главный принцип этой игры. Вот они играют в ГО с Тайванем и со Штатами. Вот и все. Тайвань это просто позиция, получив которой ты получаешь стратегическое преимущество. И плюс это решает твои там внутренние проблемы с точки зрения идеологии, потому что дает перемогу там и все такое. Вот представьте, мы бы забрали назад Крым. Вот для Си такая же позиция. А по ходу Крым это еще и авианосец сухопутный. А по ходу Тайвань точно такой же авианосец огромный, который перекрывает вообще все ключевые коммуникации на Японию, Корею, на Россию туда там и так далее, и так далее, и так далее. И получается, что ты, заняв Тайвань, ты начинаешь определять правила игры в торговле относительно своих конкурентов в регионе и не только. Вот и все. Это такой стратегический ресурс, который они хотят себе взять. Так. А что Шелестом не так? Бо не в курсе. Ну как, человек вел митинги в ЛНР, все. То есть, все. Что еще надо для того, чтобы иноагентом оказался? Зачем, правда, его русские объявили иноагентом, непонятно. Гражданин России, что ли, как бы получил тогда в ЛНР, когда за ЛНР топил. Не знаю. Так. Дацюк зажигает на разных каналах, почему-то даже ярче, чем у вас. Сори за каплук. Ну что я могу поделать? Может быть, у меня Сергей Аркадьевич стесняется. Вот спрошу его. Может быть, какие-то есть другие факторы. Что теперь? Не приглашать Дацюка? Дацюк придет и скажу: вон с канала, ты зажигаешь на других каналах ярче, чем у меня. Что тебе делать? Я считаю, что мы ведем с ним спокойную и глубокую дискуссию по поводу вопросов, которые на ближайшие годы, десятилетия будут определять будущее
не только нашей страны, но там цивилизации и региона там, и так далее, и так далее, и так далее. Вот, а то, что он там зажигает на других каналах, то, ну, слава богу, что у него получается. Я не жадный. Так. Так, знали бы вы, какие проблемы сейчас в США у наших, живущих там по 10 лет, уже имеющих дома, бизнес и прочее, и как они в шаге от депортации. Вспомните Штейбека, дом лучше всегда. Ну, есть такое. Да наоборот, я спрашиваю, почему его нет здесь? Так потому что есть обстоятельства, которые есть у Дацюка. Мы должны были проводить с ним эфир вот в минувшие выходные, не выходные, в минувшую пятницу. Но у него были семейные обстоятельства, я просто не вправе об этом рассказывать, там, и о личной жизни не вправе рассказывать, если он меня не делегирует. То есть были какие-то личные обстоятельства, которые Сергея Аркадьевича заставили не прийти. И он сказал, через неделю сделаем, потом дадим эфир. Так. Юрий, когда вы были последний раз в России, в каких местностях? Последний раз в России я был в Шереметьево пролетом на Китай. Вот, транзитом несколько часов в 2013 году. Все, дальше Бог миловал. Так, сегодня, кстати, начался спецпроект с Никитиным. Те, кто не смотрели, советую посмотреть. Там концовка вообще была блестящая. Я думаю, что мы поможем Владимиру Африкановичу раскрутить и дополнительно, как бы, чтобы он блистал, сколько там ему будет времени позволено судьбой, природой, Богом. Вот. Но я считаю, что такие блестящие умы заслуживают всяческого поощрения со стороны благодарного общества, в которое имеет счастье с такими умами общаться, сосуществовать, жить и наслаждаться их творчеством. Поэтому мы там открыли ему, как и Дацюку, банку на Монобанке там, и все, кто хочет ему помочь, помогать, я думаю, что ему не будет лишним абсолютно, потому что он 80 лет отпраздновал недавно, 28 мая. И каждый понедельник в 19:30 будет вот этот получасовой или часовой эфир, там будем смотреть, как он будет проходить. Так. Галина. Так, Галина, привет, Гах на шортах. Так, неудачное начало комментариев. Так, давайте последние вопросы я пойду, потому что, честно говоря, я очень устал. Голова уже так варят не очень. Так, смотрю, что тут еще было. Из Европы, Штатов, это те зрители, которые вас через VPN смотрят. Да нет, в том-то и дело, потому что есть другое соотношение, которое позволяет понять, какое качество аудитории. Эти зрители из Европы и Штатов дают 50% дохода канала. Соответственно, если бы они были из России, на что вы намекаете, то они просто не могли бы это делать, потому что проплачивать бы было нечего, поскольку у них заблокированы эти возможности, плюс еще могли бы попасть под уголовку по их законодательству, потому что я ж там у них враг, вот, 282 статья у меня там. Поэтому
какая-то часть, конечно же, там через VPN заходит, но значительная часть это чисто Европа, чистые Штаты. И понятно почему, потому что там много, ну, как бы много выходцев из Советского Союза, из СНГ, много выходцев из Украины, мигранты, все остальное. Ну, миллионы людей уехали на протяжении 20 или там скольки, 35 лет. Миллионы людей уехали там. И понятно, что за счет языка там они смотрят и читают. Так, Юрий, объясните, пожалуйста, почему так выходит, что всех интересуют вопросы 20 века и не смущает памятник Хмельницкого в центре Киева? Не понял вопрос. А какие проблемы, ну, с памятником Хмельницкому в центре Киева? Кому там должен стоять памятник? Так, осталось еще с Мурзики. Я так понимаю, что по славянской риторике откуда-то оттуда, как бы, да, из 404 страны. Осталось еще с белорусами и с венграми через УПА поссориться. Смотрите, мы с белорусами находимся в очень сложной ситуации, потому что Беларусь является соучастником агрессии. Из-за Белоруссии мы получили Бучу, поэтому ну, мы это все прекрасно помним и запомнили, что произошло и как произошло. Из Белоруссии прилетели сотни ракет. Они туда регулярно летели по территории Украины. Поэтому тут без всяких УПА у нас с Белоруссией сложные отношения. Что вероятнее всего, эскалация на Балтике или перемирие? Ну, а вы о каких временных рамках говорите? Ну, в этом году скорее перемирие, чем эскалация на Балтике. Юрий, интересно послушать эфир с Хомяком. Давно его не было. Я его на этой неделе постараюсь позвать. Я с Олегом люблю общаться. Вот я стараюсь просто не частить, хотя там можно было бы, наверное, каждую неделю звать, но я стараюсь не частить для того, чтобы, ну, качественнее эфир был, интереснее, потому что ты же сам изнашиваешься, и гость изнашивается, если ты коммуницируешь там очень часто, и в результате у тебя получается, ну, как бы, ну, просто какое-то однообразие мыслей. Поэтому на этой неделе позову. Так, по поводу письма Зеленского Путину. Много считают, что оно подкалывало Путина, что не способствует конструктивным переговорам. Если мы хотим выходить на мир, разве это письмо способствует миру? Смотрите, это не письма решают такие, как бы, вопросы. Это, ну, письмо, инструмент для европейцев там, и для наших союзников. Понятно, что с Путиным никакого смысла сейчас никаких писем нет писать, потому что он не хочет прекращать войну на тех условиях, которые бы были приемлемы нам. И пока лето не закончится, он этого, по всей видимости, делать не будет. Так. В Польше к Хмельницкому набагато легче относятся. Ежи Гофман приложился. Да и время ушло. Так. Жирик предсказал смену власти в РЭХ к 30-му году. Наврал или напророчил? Ну просто посчитайте, как бы, сколько лет будет иметь правящая элита возраста к 30-му, там, 35-му году. И вот совершенно очевидно, что смена элиты должна произойти естественным путем. Юрий, вы раньше топили за то, что нужно отдавать Донбасс, чтобы прекратить войну. Что поменялось сейчас? А что произошло? А что из того, что я предлагал, сделали для того, чтобы предотвратить войну? Вот, мы потеряли фактически Донбасс и потеряем его там наверняка в конце концов. Вот, останется какой-то кусок, если останется.
в чем противоречие? Что я должен еще доказывать? Поднимите все мои статьи за апрель-май 2014 года на Хвиле. Просто почитайте. Ну, в чем я оказался неправ. Поэтому что я должен делать? Так. Что вы думаете об историке Георгии Касьяновой? Не хотите ли пригласить на интервью? Да, у меня такие мысли несколько раз, честно говоря, прорывались. Вот. Я его читаю, да, я его читаю. Хороший историк, интересный. Угу. Так. Юрий, какая у Польши вероятность повторения 1939 года при падении Украины? Смотрите, я думаю, что мы находимся сейчас в ситуации Польши. Не Польша, а Польша находится в более защищенной позиции. Даже если Украина бы пала бы, то она внутри большого альянса. И даже если бы там, я говорю на текущий момент, потому что без АФД в Германии, там еще каких-то других вещей, даже если бы Штаты как бы там выскочили вообще из НАТО там полностью, то у Польши все равно сохранялось бы достаточно шансов, для того, чтобы там маневрировать и устоять, мне кажется, с учетом тех слабостей, которые были продемонстрированы Россией. Другое дело, что почитайте опять-таки это интервью с поляком, с этим солдатом, который воевал с Петром Миткевичем на Хвиле. Вот я вам кину ссылку специально. Оно очень интересно, просто очень интересно. Поляк, вот я вам кидаю. И на шорты тоже. Так, из Узбекистана пишет Алишер. Приветствую вас из Узбекистана, слава Украине. Привет, Алишер из Узбекистана. Всегда хотел попасть в вашу страну, но никак до нее не доберусь. А если доберусь, то меня бы сейчас выдали сразу, как бы и отправили куда-то, в лучшем случае, на Колыму. Так, что думаете этой зимой, если война продолжается? По вашим ощущениям, будет ли намного хуже? Будет намного хуже, я уверен. Будет намного хуже. Будет хуже, потому что будет больше ударов, будет больше всего, и ожесточеннее будет война зимой. Потому что мы тоже будем наносить много ударов, и баллистикой в том числе. Поэтому будет плохо. И я считаю, что нужно войну заканчивать в этом году. Если будет возможность, надо заканчивать. Так. Вопрос по поводу переговорного процесса. Пишет Axios, что вновь Зеленский переговорил с Уиткофом и Кушнером. Какой смысл этих разговоров, если США вышли из переговорного процесса и посредничества? Они никуда не вышли, они на словах выходят, как бы там заходят, выходят, как в этом, помните, у Ослика и Винни-Пуха, что там входит, выходит, замечательно выходит. Так это вот состояние челночной дипломатии Уиткофа и Кушнера. Поэтому ничего они не выходили, и Рубио об этом говорил, что мы там готовы, то все. Это болтовня все. Смотрел ваш эфир с вашим участием, Магрыском, Ветровичем. Это мрачняк, такое впечатление, что это типы живут в другой реальности. Ветрович — это вообще ужас. Но я же говорил, у меня было ощущение, что я попал в сумасшедший дом. Руслан Лучак спрашивает, а где мы баллистику возьмем? В военторге, это же известно, где берется баллистика. В военторге возьмем, и будет нормально, летать. Вот, там. С деталями со всякими американскими, европейскими. Военторг, это ж военторг, все известно, как оно происходит. Так. Виктор Гусев, сейчас снова про Firepoint тащется. Да ничего я не буду начинать про Firepoint, уже сколько наговорили, ради бога. Сидите и верьте, что не будет баллистики, что ничего не будет, что все будет плохо. Окей, все будет плохо. Давайте буду проводить одну неделю плохой эфир, другую неделю хороший эфир. Поверьте, буду убедителен и на том, и на другом эфире. Каждый найдет себе то, что хочет.
Если в РФ меняется власть к 30 годам, кто придет на смену? Очень плохие люди. Все. Так. Штиллерман, кроме Скрипину, посетил прям в Карпаты, съездил. Удивительно. А что удивительного? Историю нужно рассматривать с объективной позиции, а не с пропагандистской. Вот как у Яневской. Чистый нон-фикшн, все на фактах. Но таких же слушать не будут, нужно на чем-то хайповать. Ну, смотрите, как бы история всегда была и будет инструментом политики. И все зависит от мировоззрения политического класса или политика, который выбирает те нарративы, которые соответствуют его интересам там, или его мировоззрению. Вот и все. Так. Если война продолжится зимой, мы сможем наносить сопоставимый ущерб энергетике и другой гражданской инфраструктуры, как они там? Ну, я думаю, что мы сможем наносить существенный ущерб. Мы уже существенный ущерб нанесем. Соответственно, если у нас возможности расшириться там, за счет баллистики, крылатых ракет, дронов там, и так далее, то, по всей видимости, этот ущерб будет шире. Другое дело, что вопрос заключается в том, что наш потенциал просто энергетики нашей, он меньше существенно, чем то, что было в начале войны. А политизацию истории можно победить? Нет. Это невозможно победить, как невозможно победить человеческую природу. Ведь это же по поводу... Что такое история? История — это нарратив по поводу прошлого. Это как сказка для взрослых и для детей. Ну, то есть, как бы, в которой есть намек и добрым молодцам урок. И недобрым тоже. Вот и все. А дальше ты, в зависимости от того, ты добрый, недобрый, ты используешь тот нарратив, который тебе выгоден. Вот так вот. Просто раньше история была в пересказывании каких-то там происшествий, которые были с твоим дедушкой, и ты сидел маленький на ноге у твоего отца перед костром вместе с племенем. И рассказывали о том, как дедушка там когда-то убил мамонта там, или отличился во время схваток с другим племенем. И это была история, которая позволяла объяснить, чем ты отличаешься от другого племени, с которым вы воевали. Собственно говоря, история это всегда по этому поводу. По поводу того, что позволяет тебе понять, чем ты отличаешься, кто ты есть, как следствие. История — это политика, направленная в прошлое. Нет, да не только. История — это политика, направленная в будущее, потому что из прошлого ты берешь то, что определяет будущее. Так. Ксения Кулинич. Друзья, что за циничная аудитория сегодня? Кулинич, Ксения, вы тут свеженькая совсем, что ли? Ну, а что у нас? У нас всегда аудитория циничная, прагматичная. Что у нас не так? Насчет нового альянса вместо НАТО. Кох, например, скептически относится. Говорит, Германия предпочет вооружать и расширять свою армию, а не поддержит украинские в рамках нового НАТО. Так поэтому у нас больше шансов создать, по крайней мере, еще, может быть, есть этот шанс. Если мы дальше с УПА так продолжим, то не будет и этого шанса. С Центральной и Восточной Европой создать альянс там, с выходом на Турцию теоретически. Но прежде всего Центральная и Восточная Европа, чем с Германией. Потому что, конечно, зачем Германии как бы париться по поводу того, что вооружать кого-то другого? Ну это же бред. Если ты раскочегаришь свой ВПК, у тебя население 85 миллионов человек, зачем тебе париться, чтобы кто-то за твой счет жил, вооружался, как бы там, а ты это все говорил, значит, своим местным аборигенам, что это какая-то там длинная твоя политическая воля. Так оно не работает. Здравствуйте, когда сделают украинские кабы? Да их уже применяют, уже было несколько применений недавно, причем совсем.
Так. Вот так, ботва подтянулась на шортах. Юра, скажите, пожалуйста, ваше мнение по эфирам Арти Грина. Я их не смотрю. Ну, я их просто не смотрю. Но я уже все, что нужно, почерпнул. Что я должен еще делать. Вот. Арти Грин просто по ряду вещей говорит то, что не знает, не имеет представления. Либо специально это делает. Но зачем? Зачем мне смотреть? Так. Как вы думаете, Зеленский заинтересован в окончании войны, пусть она не очень хорошая для нас условиях, или он будет максимально ее затягивать? Как вы думаете, а зачем Зеленскому, война в принципе? То есть вы думаете, что Зеленский такой родился с миссией быть человеком войны? Зеленский, как и любой политик, который был бы на его месте, вот, он играет таким образом, чтобы на выходе из этой игры не потерять, а лучше приобрести. Вот и все. Поэтому его мотивация определяется этим и теми ошибками, которые он наделал по ходу своей президентской каденции. Все. А не потому, что он там любит или не любит войну. Так. Для создания любых альянсов необходимо радикально менять свою политику. Внутреннюю политику, естественно, так об этом 250 раз говорим. А то на нас посмотрят и подумают, да ну их, они какие-то ёбные, на этом альянс закончится. Это не совсем так. Я просто знаю не, как говорится, не понаслышке, как на нас смотрят в ряде стран, и на нас смотрят очень серьезно. Просто нужно соответствовать этой серьезности момента и не вляпываться, вот как это произошло с этим скандалом с поляками. Вот и все. Когда уже эфир с Баумейстером, вроде вот-вот должен быть, и все нет. Ну, слушайте, так же, как и с Пастуховым, там, и с другими зрителями, ой, господи, гостями, с которыми там договариваюсь годами там, или месяцами. Это зависит от совокупности факторов. Так. Как бы это технологическое решение очень дорогое. Керуемая авиационная бомба. Стоимость большая. Они как летали, так и летают. А вот ФАБ с МПК другое дело, стоит относительно копейки. Как говорил Арахамия, им еще в ковид вспомнят, что уже говорить об ошибках за время войны. Я думаю, что к тому моменту, когда закончится война, за ковид уже никто не будет помнить. Там так получилось у Арчи, что все, кто положительно относились к КФП, купленные. Ну, слушай, как бы там, конечно же, купленные. Ну, а как? Тут же по-другому не бывает. Просто странно получается, что когда человек производит дроны на предприятии и получает за это сотни миллионов гривен, при этом никто не знает об эффекте произведенном, потому что нет каких-то видео, кроме там видео, когда этот дрончик залетел на крышу Кремля, и 2 человека там карабкались, пошли по крыше Кремля для того, чтобы затушить пожар, этот мегапожар, который там был. Вот. Так вот, когда этот человек, у которого есть это предприятие, которое зарегистрировано там на его жену, там, или не помню, и при этом использует труд солдат, то, о чем не Юрий Луценко, забыл, господи, имя, Игорь Луценко рассказал, что он работал на этом предприятии, и этот труд использовался для того, чтобы сделать дроны, за которые платило государство. То есть, если по мнению Арти Грина это все окей, ну типа как бы тут нет ни коррупции, тут нет вообще ничего, чтобы заинтересовало бы ДБР там и все остальное, ну окей, ну значит, что я могу сказать. Поэтому я не зову Арти Грина к себе в эфир, вот и все. Что вы думаете о Шапочнике? Ничего, я о нем не думаю.
Он в Штатах живет, что о нем должен думать? Уехал 12 лет или когда там, или 14, 12 или 13 лет назад. Все у него хорошо, записывает видео. Я их не смотрю. Ну, все, что могу сказать. Так, Зеленский делает все, чтобы война длилась максимально долго, пусть хоть 5 лямов коллег останется по итогу. Смотрите, Зеленский зависит от обстоятельств точно так же, как зависит кто там, Туск, зависит Мелани, там, зависит Трамп, зависит Нетаньяху, все. То есть Зеленский зависит от множества факторов. Он не может закончить войну точно так же, как он ее не начинал там, да. Вот. Он может ее закончить в том случае, если признает абсолютное поражение Украины вот прямо сейчас. Вот он признает и все. Кто-то хочет здесь такой оконцовки войны? Я думаю, что никто. Поэтому он маневрирует для того, чтобы найти приемлемый выход. Возможно, в этом году, и я же говорил, и говорю, что и в этом году есть вероятность того, что мы можем ее закончить. А может и не закончим. Может еще 10 лет она не закончится, или 5 лет, или 3 года. Этого никто не знает. Потому что мы финансируемся Европой. И пока эти деньги есть, то мы воюем. Вторая составляющая — это люди. Пока есть люди, значит мы воюем. К несчастью для нас, для нашей несчастной страны. Так. Так. Я не знаю про этот случай. Буквально сегодня Одесса пишет, ряд судей отказались носить измену родине. Сегодня каким-то фигурантам, вопреки приказу ЗАИ. Понятия не имею, о чем идет речь. Так. Так. Ну что, по астрологии писали, что улучшения начнутся только после 2036 года. Ну, что я могу сказать? Надо звать Велиара. Может, на этой неделе позову, повеселимся. Так. Куртьеве демография. Миф или реальность? Куртьев божится, просто крестился передо мной, говорил, что сделаем этот эфир. За лето сделаем. Он уже, правда, мне его 1,5 года парит. Мысль интересная, там много чего проработали, и я отдельно от него там проработал. Вот, это будет незабываемо. Томмазо Кампанелло. Какая выгода простым украинцам от участия этой войны? Какие плюсы? Томмазо Кампанелло, у меня вопрос к вам. Какая вам выгода от участия в своей жизни? Вот вы же не выбирали, что жить вам или не жить. Вас просто зачали там ваши родители, если вы человек. Может вы бот, я ж не знаю. Вот. И вы живете несчастную жизнь, а может счастливую, я опять-таки не знаю. Но вы ж не выбирали это. Вот. Вы просто приспосабливаетесь к тому миру, в котором оказались. Вот ситуация, в которой оказалась Украина. Если бы Украина больше думала головой, она бы, возможно, в эту ситуацию не попала. Вот и все. Так. Забыли посоветоваться с Кампанеллой. 100%. Будем теперь советоваться. Кампанелло, приходите каждый день, мы с вами будем советоваться. Какой мне эфир завтра сделать, не подскажете, Кампанелло?
Юрий, почему-то логика конфликта идет по повтору. Антанта, РФ, США, которая не хочет империи вроде... США само превращается в империю. США это Рим сегодня, как бы там, который Рим из кризиса поздней демократии переходит к имперскому, возможно, перейдет к имперской форме жизни, так сказать. Вот и все. А насчет истории я вам просто могу зачитать, вот взять, открыть в любой точке, как бы там, и много интересного узнать. Так. Вот что вам зачитать такого? Или я уже зачитывал, не помню. Ну вот. Читаем. 16 век. Труд Михалона Литвина, кстати, возможно, родственник Тышкевича нашего, нес острую критику в адрес собственных соотечественников. Главными недостатками литовца Венслав Миколаевич, ну там есть две версии, что значит этот труд написал либо Тышкевич, либо Венслав Миколаевич. Значит, считал излишество, пьянство, воровство, разбой и убийство. Правосудие, утверждал он, разъедена коррупция и бессилие. Высокие судебные пошлины делают невозможным для пострадавшего, не имеющего достаточных средств, осуществление правосудия. Пьяные судьи выносят приговоры, как хотят, а свидетели, которые не должны присягать, обычно лгут. В Литве сохраняется неволя людей, имеющих ту же национальность и веру. Я напомню, что Литва в тот момент это были мы, то есть мы входили туда же. Несправедливые налоги, как их взимают с головы, тогда как следовало бы перемерить дворы и поля, чтобы каждый платил в зависимости от количества облагаемой земли. У женщин очень большая свобода нравов и даже одежда. Неумело и жадно оказывается государственная администрация. Один человек может иметь и 10 должностей с ущербом для других. Замки приходят в негодность, страна становится открытой для неприятеля. Нравы клира возмутительны, жаждущие ксензы пируют, имеют наложниц, забрасывают Божью службу. Духовное сословие они вступают незрелыми, желая получить богатые дворы, несколько приходов одновременно. Они живут при костеле, храмы сдают в аренду. Поэтому и вера паствы не сильна, и любовь к Богу слабеет и пропадает. Ну чё, 500 лет назад. Как говорится, вынь да положь. Что вы думаете по сухопутному коридору в Крым? Если мы его продолжим контролировать, то это хороший козырь для переговоров, а потом после перемирия хорошая дубина. Ну так для этого же его и разрушают, для того, чтобы было у них там все плохо. И для того, чтобы были аргументы. Почему мы претендуем на такие-то позиции, а не на другие? Украина это люди, жители страны. Если мы видим, что они не хотят дальше воевать, а их бусифицируют, значит курс неправильный, значит надо останавливать войну. Томмазо Кампанелло останавливайте уже завтра. Ну вот выйдите и остановите эту войну. Мы вам все поаплодируем. Вот вы остановите, а мы поаплодируем. Даже памятник, может быть, поставим. На месте Булгакова, кстати. Томмазо Кампанелло остановил войну. Так и поставим. А вместо музея Булгакова будет музей Томмазо Кампанелло. Человеку, остановивший войну. Пошел нахуй, короче, Томмазо Кампанелло. Вот Эмилия ботва. Какая-то дурная сегодня ботва совсем лезет. Так, сделайте эфир. Как победить в войне Украины? Да делали уже 250 тех эфиров. Ну. А куда пропали люди, рассказывающие о телефонных опросах в России? Они никуда не пропали, просто заняты как бы там и вот и все. Они же в армии служат, поэтому у них есть ограничения соответствующие. Но какое-то исследование они готовили, поэтому когда будет готово, я выведу. Но физически просто не в Киеве были. Так. Кто станет следующим президентом? Какой страны? Так.
О, хорошая идея. Надо в Конституцию внести остановку войны. Почему наши депутаты до сих пор не внесли? Я считаю, что туда, как бы в ту строчку, где НАТО и ЕС, сразу сработает 100%. Что-то вы зло сегодня какой-то, Юрий. Да нет, чего вы взяли вообще? В отличном настроении, в добром здравии, как бы плюс-минус. На свои 48 лет. Лайкаем эфир. Кстати, да. Лайкаем эфир, поддерживаем его лайками, любовью, пишите комментарии. Вот. Подписывайтесь на спонсорство с Patreon. Что там у нас еще есть? Карточки, все рабочее. Кстати, я даже не посмотрел, я уже проплатил, честно говоря, добавил денег, но не посмотрел, добрали или нет на канал. Те, кто не скинулись, Христом Богом прошу, добавьте. После войны вы допускаете федерализацию Украины? Да, я допускаю вообще все. Я допускаю даже, что инопланетяне наконец-то спустятся и создадут партию инопланетян, спасителей Украины. Потому что иногда мне кажется, что только инопланетяне ее спасут. Так. Так, 23:00. Пришло время, как говорили, time to say goodbye. В известной песне пели Сара Брайтман, с кем там она, с итальянцем. И слезы наворачиваются. Да, вижу вот уже новость. Зеленский поговорил с Кушнером. Благодарен за готовность работать максимально активно уже в ближайшие недели, чтобы дать толчок дипломатии для завершения войны против Украины. Это выглядит приблизительно так же, как письмо Путину. Такой жесткая подъебка. Спасибо большое, Стив, за все, что вы сделали для того, чтобы воцарился мир. Езжайте за устрицами в Москву дальше. Если Зеленский выбьет переговоры с заморозкой на 10 лет, он останется на переговоры на 10 лет. У вас в России какие-то странные эротические фантазии. Вам, похоже, нравится, когда вас ебут. Так, все. 23:02. Спокойной ночи, малыши. Все, до завтра. Пока.